Я. Слушай, я к тебе по-дружески. У меня к тебе конструктивное предложение. Нет, только не клабу. Следующее! Нашел! Ура! Ура! Нашел! Товарищи, это что, это очередной президент? Да нет, это Иван Степанович из актерского отдела. Здравствуйте, Иван Иван Степанович! Здрасте! А ведь я нашел, Гриша, нашел уже чудо, красота, сказка. И к тому же дальняя моя вот. Товарищи, я прошу вас, давайте возьмем Клаву. Да успокойся, Лёня, я только сказал, давнюю, может, не так страшно, а? Верунчик, а ну-ка заходи. Здравствуйте. Вот, вот, Здравствуйте. вот она. Гришенька, умоляет, только вы ее сразу прослушайте, потому что и в театр, на репетицию. Ой, она у нас переколы играет у самого Немировича. Ну, Верунчик, давай. Гриша, а как же Марлен Дитрих, девушка твоей мечты? Она и будет наша советская Марлен Дитрих. Гриша, по принципу тех же щей-то пожиже. Так, Гриша! Насколько я понимаю, нашей героине 17 лет от
Я боюсь, что у нас получится, как у Ильфа и Петрова. Молодая была уже не молодая. Девушка, скажите, сколько вам лет? Мне 27. Дмитрий Петрович, ну как вы можете? Можно мне идти? Меня ждут на репетиции. Нет, вы никуда не пойдете. Нина Петровна, объявите, прослушивание окончено.